Эта вулиця була вже на першому плані міста – 1779 рік. Чверть 19 століття називалась Богородською З 1927 до початку Другої світової війни 1 травня. Але всі херсонці знають її як вулицю Суворова. На ній одній з перших роз'їжджали візниці на бричках і фаєтонах, Але зараз вона єдина пішохідна. Суворова центральною була від заснування, головною залишається й донині. Земля тут завжди коштувала дорого, і найбагатші магазини, кредитні заклади, товариства завжди розташовувались тут. Разом з Сергієм Дяченком подорожуємо Суворовською знахукаві місця. І щодня проходять сотні й тисячі херсонців і гостей міста. Вулиці розповідають. Початок вулиці Суворова на розі з проспектом Мушакова – це відносно новобудови. Сталінський ампір трьох будівель повинен був продемонструвати. Це головне перехрестя міста Його прикраса. Перші поверхи, як годиться, займають торговельні заклади та інші установи. Верхні житлові. Мы стоим на перекрестке Ушакова и Суворова. И здесь три здания, которые составляют ансамбль. Вот после войны в 1944 году этот перекресток был главным в городе. Проспект Ушакова становился главным, а старая главная улица города. И она и оставалась-то главной тогда. Была улица Суворова. И этот... поэтому этот перекресток был, было решено оформить вот такими самыми красивыми зданиями в Херсоне. Сегодня, конечно, уже так не скажешь. Время делает свое дело. Но э, здесь еще, поскольку мы говорим об улице Суворова, важно сказать, что улица Суворова главной стала с самого начала. Хотя, может быть, такой идеи не было, но э, город, само предместье было небольшим. Всего лишь сколько раз, два, три улицы, которые шли параллельно Днепру. И э, разделяла эти улицы широкая площадь между улицей Соборной нынешней и Дзержинского. Э, это была рыночная площадь. И, соответственно, самая так, верхняя улица за этой площадью, она уже логично была главной, потому что она была самая удобная для того, чтобы здесь разместить магазины. И здесь были самые богатые э, здания того 18 века, самых богатых херсонцев». Від великої кількості нас в магазинів, кав'ярень, закладів можна не помітити, що суворого поділяється на квартали з чітко встановленими параметрами. Кожен квартал 100 метрів, який в свою чергу ділиться на чотири ділянки. І лише перший з цих кварталів має довжину на третину більшу. Саме на місці, де зараз розташовуються кутові будівлі з проспекту Мушакова, росли дерева і створювали прохолоду у степовому пильному місті. Те, кто гуляет по Суворово, наверняка обращали внимание, кто такой глаз опытный и набитый, что последний квартал перед Ушакова, он длиннее на одну треть, чем остальные кварталы. Те по 100 метров, а вот этот 100, 130 метров квартал. Почему так? Вот потому что вот эта последняя треть квартала и была отдана под, под вот эту зеленую линию. Можно называть скверы. И дом Суворова, Таким образом, комплекс дома Суворован состояли з трьох зданій. От останній корпус виходив не на вулицю, а от в зелений сквер. Зустрічає всіх пішоходів бюст великого полководця Олександра Васильовича Суворова. В народі іменований як голова. Перенесений за рішенням міської влади на початок вулиці, добре всім знайомим, все ж приховує таємниці. Мало хто дивився на голову зі зворотного боку. Проходит мимо него огромное количество херсонцев. И интересно, обращали ли внимание херсонцы на надпись, которая с тыльной стороны памятника выполнена. А там буквально написано «Исполнил в дар музею рукавишников 1904 год». Рукавишников – это петербургский скульптор, который действительно выполнил вот этот бюст в дар музею, только не херсонскому, а петербургскому музею Суворова, который вот на тот момент открылся сравнительно недавно, незадолго до того. И Рукавишников сделал два таких бюста. Они интересны тем, что выполнены по посмертной маске Суворова. И э, понятно, что эти посмертные маски они изображали людей э, с такими с с островыраженными чертами. А у Суворова была такая проблема – его достаточно много портретов прижизненных сохранилось до наших дней, но эти портреты все очень разные, и узнать Суворова в них невозможно. И вот таким э, уже известным портретом, который дошел до нас в литературе, в книгах, в кино э, Суворова, он как раз и известен уже больше благодаря вот этому бюсту Рукавишникова и посмертной маски, собственно Суворова. Кстати, в нашем музее есть копия такой маски, можно ее посмотреть. Чем по портретам. И а, поскольку таких бюста было два, я не знаю почему два. Видимо, были какие-то пробы, модели, и, и видно было жалко вот не использовать саму форму для этого, для этого бюста. А, в общем. Один, один из этих бюстов музея Суворова решил подарить городу Херсону. Но это было уже после Второй мировой войны в 1950 году. И в связи как раз с тем, что с, с городом Херсоном биография Суворова тесно связана. Он и, и здесь сейчас часто и бывал, и во времена основания Херсона, и во время э, Российско-Турецкой войны и Первой, и Второй. И,

Найвідоміший на вулиці будинок Суворова приховує теж немало секретів. Це будинок, якому вже більше двох сотень років. Тут розташовувалась штаб-квартира, командуючого військами Єкатеринської губернії та Херсонської області, чим і відомий. Мало хто знає, що була це не одна споруда, а цілий комплекс з флігелями. І, можливо, саме тут розроблялись плани будівництва Миколаєва, Одеси, Кримських міст. Свого часу тут мешкав майбутній король Вюртемберга. В самом начале это был частный дом, назывался дом майора Гарина. Вот такой непростой майор Гарин, надо сказать, потому что это двухэтажное здание с двумя флигелями, даже с тремя, там еще во дворе был флигель. Один из них правой сохранился. Он был уже тогда, я вот сейчас не скажу точно дату, но в 1780 по-моему, даже уже третьем он был продан в казну и стал использоваться как гостиница. Суворов, кстати, тоже командовал Херсонским корпусом. Но здесь у него еще была другая задача. Он, он еще возглавлял инженерную команду, которая проектировала южные города. Надо сказать, что в Херсоне были созданы проекты и некоторых крымских городов и э, там в Феодосии, Евпатории, например, ну уже новые, я имею в виду, на основе вот тех вот старых татарских. Создавались еще новые кварталы, пристраивались, создавались новые общественные центры. В Херсоне был создан план города Николаева и самое важное и интересное план города Одессы который подписал как раз Суворов и Деволан. Они работали тоже вот здесь у нас, в нашем городе. Я не знаю, в этом ли здании этот акт совершился, но в Херсоне точно. Вот. А до Суворова здесь жил граф Самойлов, это племянник Потемкина, он тоже командовал Херсонским корпусом. До Самойлова здесь жил принц Юртемберский, который тоже командовал Херсонским корпусом. И вот этот принц, он был, Фридрих Вильгельм. Это не тот, который похоронен возле Екатеринского собора, это его старший брат. Это вообще самый старший брат в семье из девяти только мальчиков, кроме еще дочерей троих, старшая из которых стала супругой Павла I. И вот поэтому эти принцы, они были еще и такими, очень близкими к императорскому дому Российской империи. Но Фридрих Вильгельм, он был еще наследным э, герцогом вюртембергским. И э, при Наполеоне, императоре французском, он стал королем вюртемберга. Тогда при нем вюртембергское э, герцогство стало королевством. И вот первый король. Поэтому такая, видите, интересная история этого здания, что в нем жил еще и будущий король. Краєзнавцям дуже складно іноді знайти ті чи інші будинки саме на Суворова, тому що значились вони не за конкретними адресами, а за іменами власників. І справа в тому, що багаті власники, а тут розташовували свої будинки і заклади лише багатії, часто перекуповували один в одного ділянки і споруди. Але деякі імена дійшли до наших днів: наприклад, Суворова 6, будинок Марченко. Сава Васильович, директор Херсонського міського громадського банку, 1918 року міський голова. 1902-го в його будинку було відкрито приватне початкове училище, яке через 9 років стало гімназією. Сильне бажання його дружини до викладацької діяльності знайшло вихід. Цьому завдячуємо і появі на сусідній вулиці чотириповерхового будинку, який прикрашає невеличка башта. вулиці Суворова видно здання, доволі високе, чотирьох етажне, яке виходить на період до Рубарської. Он сразу за домом Марченко находится, имеет прямое к нему отношение. Вот такое, такое увлечение супруги Марченко преподаванием, оно вылилось вначале в то, что она давала частные уроки, потом была основана частное, частное училище начальное прямо в доме. И затем уже в 2012 году открылось гимназия, целая гимназия частная Савы Марченко, <где>, где не только уже супруга, но и дочери получили возможность преподавать. И в, в херсонские газеты в начале века писали об этом здании, что это первое высотное здание в городе Херсоне. И действительно, четырехэтажных домов до этого не было в Херсоне. Тут оно еще было украшено башенькой, которая вот так Прямо в центрі кварталу розполагається і виділяє його ата Це Та видно, де б ми не стояли в старому Херсоні. Сучасний будинок вчителя став таким з 1936 року і є року. пам'яткою архітектури. Відрадно, що у перевісному вигляді зберігся ганок, двері і навіть вензель SM латиницею Сава Марченко. У цілісності дійшли до наших днів стрільчасті вікна. Архітектори брали екзотичні мотиви, вплітаючи їх в міську архітектуру. Вообще вот эти стрельчатые окна – это такая традиция, сохранившаяся еще из… или такая дань уважения истории и культуре земли, на которой был основан Херсон. Это территория Крымского ханства, это такие восточные окошки. В архитектуре это направление получило название такой романтизм для обращения к таким стилям экзотических народов. Ну, для нас это не экзотический народ, а коренной народ, <крым> крымские татары. И э, это не значит, что здесь жили крымские татары. Это просто такое романтическое направление. Надо сказать вообще, что в конце 19 века было самое самую разнообразную архитектуру можно было увидеть. Такої ж форми стрілчасті були і вікна у невеличкій прибудові до споруди, що розташована напроти. Суворова 5 будинок Волохіна кінця 19 століття, належав потомственному почесному громадянину землевласнику Івану Івановичу Волохіну. З 20-х років минулого століття в ньому розташовувались культурні установи. Клуб працівників торгівлі, облмуздрамтеатр, будинок культури комбайнового заводу. Мало хто звертав увагу на одноповерхову прибудову, яка виходить у невеличкий скверик. пристройка пятигранная э, с восточной стороны. Вот таких пристроек в Старом Херсоне было побольше, чем сегодня сохранилось. Они тоже пострадали, потому что были такие неудобные для пристраивания к ним соседних зданий. Ну и не только поэтому, а главная причина, потому что это домовая церковь. Это семья такая общественных деятелей, и многие члены, представители этой семьи были членами городской управы во второй, со второй половины XIX века и могли себе позволить. Вот такая же пристройка, еще и сохранившаяся, и известная, которую можно посмотреть, она есть у архиерейского дома на улице Краснофлотской, Богородицкой, 1. Ну, там, понятно, это дом, принадлежавший архиерею, но, тем не менее, к нему тоже были перестроены даже там две таких пристройки, потому что там было две, две церкви домовые. И по улице Декабристов, я уж не помню адрес, но там тоже есть здание с такой же пристройкой, так что обращайте внимание, когда гуляете по городу. Таких домових церков у Херсоні було більше, як і будинків, які прикрашали скульптури. Дім на Суворова 8 так і називають будинок з Атлантами. Хоча не завжди могутні титани тримали його на руках, знали його пращури як будинок Гуревича, а потім Куликовського. Зараз я відкрою страшну тайну. Атланти завжди. Цей будинок, коли он був построєний це в кінці дев'ятнадцятого віку, Он принадлежал, кстати говоря, очень известному человеку, но как-то его имя стерлось с истории этого здания. Это основатель нашего завода комбайно-строительного, а тогда это был завод сельхозорудий, Гуревич. Вот дом Гуревича. Потом в начале 20 века этот дом он продал известному нотариусу Херсонскому Юлиану Куликовскому. Вот он уже более, более известный как дом Куликовского. Тогда, наверное, и появились Атланты. Может быть, еще Тригуревича, но нет. не в самом первом проекте. Потому что мы его знаем, видели этот проект без Атлантов. Атланты, конечно, очень украсили это здание. Они украшали не только э, вообще скульптура, не только это здание, их было достаточно много по Херсону. Но, к сожалению, за годы советской власти э, содержать эти скульптуры было очень сложно, неудобно. Э, они разрушались, рассыпались. И вот еще в начале даже э, еще в 90-е годы зданий украшенных скульптурами было гораздо больше. Вот скульптуры были даже на здании Краеведческого музея. Там фигура Фемиды и Немезиды были, поскольку это здание суда было. Купити землю у цьому кварталі могли собі дозволити найбагатші. Сто метрів від Потьомкінської до Ришельєвської по обидві боки розташовувались круті сучасною мовою магазини і заклади. Цей квартал назавжди втрачений. Херсонці називають його знесеним, бо не лишилось на ньому ні однієї історичної споруди. Щоб дати більш-менш наближене уявлення про будинки, потрібно трохи зійти вниз Потьомкінською. Тут збереглася частина тодішньої забудови. Это исторически достаточно ценное здание. В 18 веке в нем расположился греческий кадетский корпус. Это вот предшественник нашего мореходного училища, которое считается старейшим в Украине учебным учреждением, готовящим моряков. Но это еще более раньше было основано, еще во времена Потемкина. Греческий кадетский корпус был переведен из Петербурга в Херсон для подготовки моряков. Только у него специализация была, здесь учились дети, выходцы из Балканского полуострова, болгары, э, сербы, православного вероисповедания, как их тогда называли. Вот и Затем э, с переводом адмиралтейства в Николаев, и этот э, корпус тоже был переведен в Николаев. А это здание заняла гимназия херсонская. Открывшаяся в 1814 году И она считается старейшей в городе Херсоне Потом тоже ее перенесли, когда построили крупное здание Новое, большое, на улице Соборной Угол Доры Любарской, угол Дзержинского Вот там, где гимназия 20-я Это, это вот как раз здание для вот этой первой гимназии в 1863 году этот переезд торжественный осуществился. К счастью, можно сказать, часть вот этого участка гимназии, он сохранился в виде вот здания, которое выходит на улицу Потемкинскую, двухэтажное, но поэтому здание видно, что оно достаточно старое. Это начало 19 века. Вот как раз тогда, когда по документам в гимназии была проведена перестройка, и время на эту гимназию выселили в дом Лабри, вот совсем недалеко, в квартале отсюда. Три года находилась там гимназия, пока здесь шли перестройки. Так что у нас есть точная дата постройки вот этого здания, Потемкинская, 17. Знесений квартал залишився лише у спогадах та фотографіях різних років. Нині тут височіє ТРЦ Суворовський, монстр зі скла і бетону, який повністю закрив вигляд на облмуздрамтеатр. Навпроти нього розташовуються одноповерхові заклади харчування, магазинчики, аптека від старих будівель. Залишились хіба що фундаменти, але місце пов'язане з іменем французького купця, який після від'їзду з Херсона став мером Марселя. Вот этот участок принадлежал, был куплен еще практически с самого основания этого купеческого предместия французским купцом Антуаном Антуаном. Это человек, который основал первую торговую контору иностранную в городе Херсоне. А и тогда и, и смысл города был в том, чтобы открыть такую торговлю с, с Западной Европой, и очень символично, что это была именно Франция. В 1782 году он получил патент на, на право торговли с Францией. И Антуан рассчитал так, что он, в общем, выгоды Херсона здесь понял, что это город, который где можно торговать товарами, привозимыми из центральных губерний и Украины, и Российской империи вообще здесь к морю и перегружать их на морские суда и продолжать это путешествие дальше. То есть огромная номенклатура товаров э, вывозилась Антуаном, но ну, под э, флагами Российской империи. Кстати говоря, вот Антуан был настолько предан городу Херсону, что после основания Одессы он все равно, после французской революции, вернулся в Херсон и продолжал эту торговлю, хотя недолго. Э, уже по-моему, в 1805 году он стал даже мэром города Марселя. Вот, да, вот этот участок принадлежал ему, и э, эти здания, они тоже одни из самых старых в городе Херсоне. Если, если не сами здания, потому что их многократно переделывали, перестраивали, то вот фундаменты этих зданий уж точно основ... времен основания города Херсона. Будівля, що стояла на розі з Успенським провулком, теж не пощастило. Там, де зараз розташовується піцерія Челентано, 1910-1915 роках був зведений будинок Меттера. Споруда у стилі модерн з рослинним орнаментом прикрашала вулицю. На першому поверсі була відома у місті кав'ярня, на верхньому об'єднаний банк. Взимку 1921-1922 року вона повністю згоріла. Загалом вулиця Суворова була торговельним та діловим центром Херсона в усі часи. Чого тут тільки не було. Письмове приладдя Бернстайна, модний одяг Бершанського, магазин канцелярії Заранкіна, фотостудія Можаровського. Про деякі будівлі слід сказати окремо. Наприклад, на розі з Ришельєвською розташовувався магазин Тотеша. Аарон Іліч член Херсонського біржового товариства, староста Караїмської кінаси. Його магазин був відкритий 1854 року, і до 50 п'ятдесятиліття його заснування була випущена срібна медаль. По той бік вулиці, будинок, що належав ще одному магнату Гольденбергу. Вірніше ділянки у двох кварталах, які дійшли до наших днів. Вот ще один квартал такої яркої історії мієць з своїм владельцем. Це угол Суворова и Ришельевской Октябрьской революции. Это здание, которое Херсон запомнит как сберкассу. В первом этаже был хлебный магазин, а теперь здесь магазин завода коньячных Винтаврия. Это здание такое роскошное в стиле модерн. Было построено где-то приблизительно в 11 году, уже 20 века, архитектором Давидом Бунцельманом это один из самых известных и выдающихся архитекторов города Херсона, который создал даже, можно сказать, лицо города Херсона в начале 20 века, после того, как в Херсоне открылся морской порт, и появились деньги, очень большие деньги, и Херсон начал расти в высоту. Он же построил издание из гостиницы «Европейская» 1 мая ныне. И у того же архитектора он заказывал проект у Давида Буцельмана. И у него же он заказал проект, еще и здание Херсонского казначейства, нынешнее здание. Это тоже банковское здание, было построено оно вот, тут недалеко от Суворового, видно хорошо. Выходит на улицу Комсомольскую, раньше это была Покровская площадь, тоже на углу с улицей Ресельевской. Роскошнейшее здание, одно из самых красивых, которое тоже показывает, насколько... І архітектор талантливий був, і домовладілець багатий. Місто могло рости вгору, але життя перемістилось до Миколаєва і Одеси. А Херсон з часом став провінційним і занедбаним. Але на Суворова є триповерховий будинок, розташований за магазином Тотеша. На ньому залишилась єдина історична табличка з іменем громадянського інженера. Одно із самих красивих на вулиці Суворова це трьохітажний. трехэтажное здание, где расположен магазин Робин Бобин сейчас. Оно еще и самое высокое в старом, на, на старой улице Херсона. И на старой улице Суворова, если бы мы здесь были сто лет назад. Вот как раз тоже это связано было с появлением денег, с открытием морского порта и проведением железной дороги здание роскошное, можно было бы предположить, что если бы не случилась революция и война, то улица Суворова была застроена вся вот трехэтажными зданиями. Это здание еще интересно тем, что на нем сохранилась табличка на улице Суворова. Это единственный дом с табличкой с указанием архитектора и датой постройки. Тут написано «построен в 1913 году гражданским инженером Бутми де Кацманом». Фамілія у нього тільки тут закращена, аби тмі та архітектор, який особливо багато строїв у місті Ніколаєві. Ніколаївці цього архітектора більше знають, чим Херсоні. Ну і теж от, видно по, по качеству архітектури, що це талантливий був гражданський інженер. Наступний квартал від торгового провулку до Воронцовської цікавий з боку історичної забудови. Тут розташовувались відразу три синагоги, що й не дивно, третина перших херсонців євреї. Два молитовних дома не збереглись, залишилась лише стара велика синагога, переобладнана у планітарії. Саме Суворовська, яка є одною з найстаріших міських вулиць, дає можливість побачити Херсон таким, яким він був більш ніж дві сотні років тому. Поєднання класики романтизму модерну дає відчути неповторний образ Херсона, який треба будь-що зберегти, щоб наступним поколінням вулиці змогли розповісти.